Народные депутаты почти сплошь миллионеры. Живут как князья в Монако. Ездят в Раду на роскошных автомобилях, обедают в самых дорогих ресторанах, обнимают красивых женщин, в общем, живут на широкую ногу. Но при этом совершенно не брезгуют пользоваться государственными льготами. Поэтому платить за их съемные квартиры и отельные номера приходиться простим українцям. Мені також колеги кажуть, на, на що ти робиш, Що ти робиш? Та зніми квартиру чи купи будинок собі. Не займайся цим. Але я вважаю, що це невірне ставлення. Я нічого не порушую. Я а, повірте, я, а, ну принципово буду залишатись в готелі. Це депутат Андрій Водотурський. Його состояние оцінюють в 125,5 мільйонів доларів. Но он при этом не отказался от компенсации. И мы с вами вынуждены оплачивать недешевый гостиничный номер этого парня. Секретные материалы. Напросились политику в гости, чтобы посмотреть, как же живется миллионером за наши с вами деньги. Но ну, а подробности в нашем следующем сюжете. Брендовая одежда, элитные машины, крутые побрякушки – обязательные атрибуты народного депутата. Они выглядят уверенно, солидно и дорого, всегда улыбаются и не стесняются просить деньги на жилье у своих избирателей. Цена нормально, 177 иногородних народных избранников помимо зарплаты, льгот и материальной помощи каждый месяц получают от государства дополнительные деньги на аренду квартиры или отельного номера. Жизнь в столице не по зубам, потратившему миллионы на предвыборную кампанию Александру Вилкулу, западноукраинскому криминальному авторитету по кличке Блюк, то есть депутату Михаилу Ланьо, главным прогульщиком Рады братьям Допкиным и даже агромиллионеру Аркадию Карнацкому. Среди иногородних много миллионеров и владельцев крупных бизнесов. Я ничего не порушу, я, э, поверьте, я... И все они просят у государства по 13 тысяч гривен в месяц за ночлег в столице. Я ж до вас, до дома не прошу, все правильно. Это бывший глава Нацбанка Степан Кубев. Он носит дорогие швейцарские часы, как у самого Джеймса Бонда. А вы не могли показать свои годы? Будь ласка. О, это Омега. Это у меня? В 2014 на украинского Бонда было заведено уголовное дело. Будучи главой Нацбанка, когда курс доллара рос как на дрожжах, он щедро раздавал банкам рефинансирование и даже, как писали в некоторых СМИ, банкам приходилось платить неустановленным лицам по 25% отката от выделяемых им средств. Имея в руках внушительные суммы и солидные швейцарские часы, бывший комендант Дома профсоюзов на мятежном Майдане борцов с коррупцией Степан Кубик, не стесняясь, просит аренду жилья у обнищавшего народа. Вы отримаете компенсацию за аренду житла в Киеве, правильно? Так. Еще один любитель дорогих игрушек секретарь комитетом по вопросам нацбезопасности и обороны Иван Винник. На его руке швейцарские часы Улис Нордан за 8200 долларов. В декларации красуется элитная БМВ. Но ездит депутат на новеньком джипе-ауди за 80 тысяч долларов. Земельные участки, квартиры в новостройках и дома в элитных поселках. Один из домов стоимостью почти полтора миллиона долларов. Все это богатство записано на тещу Нардепа, его водителя и надежно спрятано в офшорных компаниях. Но всей этой роскоши жадному каховскому слуге народа показалось мало. И он, человек, который отвечает за то, чтобы у солдат не воровали их деньги, сам решил залезть в карман к народу. И попросил у него денег на аренду жилья. Вы снимаете житло за рахунок державы, правильно? Да, я живу в отеле. Винник с трудом вспоминает название отеля. Национальный. Відні разу там не з'являвся. На Наш слідуючий персонаж не любить говорити о своїх багатствах. Ви офіційний мільйонер Верховної Ради. Займає... Займаєте 43 сорок місце в списку Форбс. І ви досі ви наймаєте житло за державний кошт. Чому? А, по перше, що ви вважаєте офіційним мільйонером? Заде задекларували. Скільки? Більше. Так, миллион гривен. Самый молодой миллионер Верховной Рады Андрей Водотурский, сын миллиардера Алексея Водотурского и наследник аграрной империи Небулон, строит большой дом в родном Николаеве. Поэтому ему не хватает на аренду однушки в Киеве. То, что я, в мене залишилися акции успешного предприятия, это означает, что ей, им эм должен торговать, продать, или отримувати дивиденды, чтобы купить квартиру в Киеве. Если не верите, будь ласка, можете прийти. Там можно. Мы приняли приглашение депутата, чтобы посмотреть, как живется людям из списка Forbes на деньги честных налогоплательщиков. 9 утра, отель «Киев». Идем в гости к состоятельному депутату от блока Петра Порошенко не с пустыми руками. По дороге к Андрею Водотурскому встречаем еще одного депутата из списка, нардепа от Народного фронта Юрия Березу. Добрый день. Вы на заседание? Отчаянно на заседание. Дайте мне Похоже, что депутат не ожидал, что мы придем. Все вам. Спасибо. Добрый рано. Можно зайти. Так, Неаккуратно застеленная кровать в мультиварке. Готовится завтрак. Тут ничего, что тут готовится еще. Ничего. Не думаю, а что это потребно, Там будет, что потом будут люди смеяться с ним. так. все так Ну, гречка. На первый взгляд и не скажешь, что мы в гостях у миллионера. Вот так живут люди из списку Forbes в отеле Куир. Экономить надо экономно. После небольшой экскурсии номером Андрей рассказывает, что не видит ничего зазорного в том, что за него платит народ. Давайте я э, найду э, возможности и выплачу все гроши назад. Да? Э, але, что мы цим э, добьемся? Что, в суспільство будет легче? Нет. Сейчас, уверяет депутат, он живет на одну зарплату, которой ему совсем не хватает на жизнь. А миллионы, накопленные годами, уже заканчиваются. Вы сказали, что вы сейчас живете на заощаджении, можно так да. сказать. Вони ж не вічні. не вічні. Скільки ви ще можете так? Хоча? Ну ви знаєте, мене е, е, моя жіна, да вона так ну, дуже слідкує так, за сім'я, Сім'я, троє малей, маленьких дітей. Вона слідкує за тим, коли будуть перевибори, і вона дуже сподівається, що я не піду. Е, другий раз 177 депутатів по 13 тисяч гривень. Почти 2,5 мільйона в місяць государство тратить на домашній уют народних ізбранників. Это почти 28 миллионов в год. Эту сумму могли бы переводить на счет армии или помощь беженцам. Но обеспеченные депутаты не хотят тратить свои миллионы на то, за что можем заплатить мы. Например, чтобы оплатить им номер в отеле. Национальный. <government>